Всем привет! Ну чё, погода сегодня нормальная. То пасмурно, то облачно, то не поймешь что, то в дымке. Короче, нахожусь я в птичнике не случайно, так как у нас отдельно сидят утки. Их нужно забивать, они уже все готовы. Вот. Но отгораживал я их, так скажем, на скоряк. Быстро-быстро, просто бросил по низу доску, закопал один металлический столбик и натянул сетку рабица. То есть фишка в том, что туда нету двери, и чтобы заходить, приходится отцеплять сетку, наклонять и туда заходить. Но, слава богу, туда часто заходить не нужно. Корм можно и через сетку дать, воду также. Но это не дело. Это не дело, поэтому нужно сделать туда нормальную дверь, сделать вход. Думаю, делать ее от этого сарая. Стена, металлический уголок вот так жестко стоит. Ну, к нему привязаться, ну, чтобы дверь была нормальная. И сделать вход, дверь сюда, сетку укоротить. Ну, отвязать, передвинуть ее, чтобы не укорачивать, а просто смотать, потому что там вот она в рулоне стоит лишняя. Ну и как всегда, все это нужно сделать максимально бюджетно, а это значит из старых материалов, из хлама. Сейчас буду что-нибудь искать, ну, есть из чего сделать, это будет не проблема. Ну и прежде чем начать этим заниматься, хочу взять музыкальную колонку, чтобы было повеселее. Кстати, эту колонку я купил на средства от монетизации Дзен. Так что это информация для тех, кто смотрит сейчас на YouTube ролик. Проходите на Дзен. Ссылка будет в описании. Подписывайтесь, смотрите ролики на Дзен. Вам это, по сути, ничего не стоит, но мне приятный бонус. Короче, включаю музычку. Вот, уже принес дверь. Думаю, эту дверь буду устанавливать. Это дверь с погреба. Она была в погребе, эта дверь, может быть, помните. Это дверь с погреба. Кто давно на канале смотрел, помнит, как я восстанавливал погреб. Эта дверь была вот здесь. Сюда я сделал новую, легкую, теплую. Деревянный каркас. Внутри пенопласт, ну а с двух сторон плита ОСБ. Вот такая вот дверь. Классные двери, легкие получились. Единственное, что вот это немножечко вверх начал цеплять. Видимо, немножечко подразбухло. Сегодня мы рано встали. Ну, в смысле, встали как обычно, но с утреца сгоняли в магазин. Значит, купил я 2 мешочка комбикорма свинья рост. Ну и там всякое еще всячины по мелочи. Ну что, друзья, прошло около часа и готово. Офигенный портал. Короче, опять же на скоряк, но довольно все круто. Сеточку натянул, все подкрутил, все в один уровень. Ну, кто работал с сеткой рабица, знает. А, вот один момент остался. Короче, соединю. Вот такая дверь здесь прижилась. Простой замок. И вот так. Здесь это выглядит так. Все, теперь сюда можно спокойно заходить и производить какие-то работы, манипуляции. Так, но это еще не все. Здесь у нас после забоя останутся утки, которые остаются на племя. Это индоутки. Вот он, получается, один селезень,
Ну и 2 уточки с ним остаются. Здесь нету никакого навеса, ни крыши, ничего. Все время они пробыли, грубо говоря, под открытым небом. Так вот и жили. Сейчас я хочу сделать небольшой такой навесик, ну типа как будочку, куда они могут прятаться в непогоду. Потому что в основном сарае для них места нет. Так, ну что, друзья, вот и готово укрытие. Сейчас вам его покажу. Ну, начнем с входа, наверное. Вот такая дверь синенькая, классная, с кодовым замком. Открываем, заходим. Довольно удобно заходить, несмотря на перекладину, она выше человеческого роста. Ну, по крайней мере, моего роста. Вот. Так, здесь я перевернул колесо. Нужно тоже подготовить площадку под него и центр забетонировать, бассейн. Короче, все они склевали весь центр. Ну, короче, то, что я делал, все провалилось и не удалось. Нужен цемент. Так, ну вот укрытие. Значит, использовал старую фанеру с газели. Она уже такая гнилая вся. Но здесь оно еще постоит. И ничего с ней не произойдет, я так думаю. Значит, здесь от дерева прибил фанеру и положил шифер. Или поклал, кому как нравится. Так, здесь шифер. И получилось вот такое укрытие вокруг дерева. Вполне уютненько. Здесь хочу поставить ящики и положить сенцо. Потому что, ну или солому. Потому что скоро, по идее, ну не скоро, а весной они начнут нестись. И я думаю, здесь они все это дело спокойненько будут делать. Вполне уютно. Ну а самое главное, что это абсолютно бесплатное сооружение. Потому что в его строительстве я использовал все бэушное, все, что как бы валяется. И даже бэушные гвозди. Там даже ни одного нового гвоздя нет. Постоит, я думаю. И даже не 1 год постоит. Ладно. Также закопал здесь вот, где льем воду. Утки устроили болото. Ну, это понятно, утки. Взял немного грунта и закопал. Когда копал, дождевых червей просто уйма. И вот сейчас уточки это все дело подъедают. Вот один даже червяк. Не знаю, не видно. Вот он лежит, червяк. Вот она его сейчас ест. Оп. Червей, не знаю, 1000 штук, наверное. Это вот, кстати, наш селезень, который остается на племя. Вот этот селезень и 2 вот этих утки. А, нет, вот это и вот та. Эту будем убирать. Ну и вот этих всех черных, абсолютно всех до единого тоже надо убирать. Так, ну а я прерывался на обед, пообедал. Значит, сейчас у нас хорошая безветренная погода. Плюс вчера был дождь. Так что все вокруг сыровато, поэтому иду жечь большое кострище, которое я на протяжении, не знаю, полугода туда все это дело, все, что можно сжечь, какой-то мусор, который неохота было выкидывать, ну, который неохота было отдавать коммунальщикам, чтобы они увозили, ну, какие-нибудь канистры, все такое, это можно сжечь. Вот, и здесь уже вот пару мешочков стоит. Короче, сегодня жгу костер. Так, вот оно, это кострище. Здесь ветки, ну и различный бытовой мусор, который можно сжечь. Короче, сейчас занимаюсь этим делом. Чуть-чуть покоптил. Пока горит костер, решил вам показать, можно сказать, фазанов в диких условиях. Вы фазана видите? Нет? А он есть. Вон они сидят на дереве. 4 штуки их там.
полный штиль. Вода практически как зеркало. Ну вот и все. Прошло пару часов. И все я тут спалил. Все сжег. Сейчас там догорает кое-какая пластмасска. И в принципе все. Так, ну вот у нас уже и начинает темнеть. Сейчас будет вечернее кормление поросят. Короче, хожу по мелочи, то там, то тут, то там, то тут, и время пролетело. Так, что у нас тут? Какие дела? Так, у девчонок кормушка еще не пустая, но 2 мешочка я сегодня купил по 25 килограмм. Значит, вода немного есть. Сегодня дали немножко меньше каши. Вот то оставалось, сейчас все съели. Молодцы. Барян, у тебя что? Барян тоже все съел. Вода у него мутновата, но она свежая. Это он просто сбаламутил, да, Барян? Завтра надо будет сделать уборку. Ну, я у пацанов осталось. Им было много. Также вода есть. Короче, все нормально. Семен, не наглей. Дай мелкому тоже поесть. Отгоняет, зараза такой. Не дает ему подойти. Сейчас поедят. Потом принесу чистой воды, теплой из дома. Помою поилки обе. И налью чистой водички. Вон наелась, какое пузо. Тоже самое главное здесь. Подошла. Одна ест. Остальные подходят. Она их отгоняет. Ну, видно по животу, кто тут главный. Также на улице вроде бы холодно, но сюда я заходил, и тут было очень-очень много мух. Повесил 2 ленты. Вот, это было, когда, по-моему, вчера или позавчера, и все мухи на лентах висят. Ну, почти все. Есть еще немножко мух, но все пойманы. Также нужно намолоть дробленочки сегодня. Ящик почти пуст, но тут еще на пару дней, конечно, есть. Сейчас этим и займусь. Думаю, возьму пшеницу из мешка. Не из ящика, а из мешка. Потому что их тоже нужно вырабатывать. Ну, а ящик всегда успеется. Также принес в каждую клетку по мешку соломы. Все радуются. Что-то едят. Ну, пацаны, я думаю, закопаются. Будут спать теперь в соломе. Девчонки тут что-то выбирают. Ну, а Баряну я не стал ничего приносить, так как у него завтра будет уборка. Просто дал ему немножечко сенца. Пускай, так скажем, десерт перед сном. Еду съел всю. У поросят, у девчонок немножечко осталось. У пацанов тоже осталось. Сейчас нужно принести теплой воды в кормушке, в поилке. И также принес мешочек соломы дюркам. Ну они пока еще не спят. Еще едят сухой корм. Ну вот вроде на сегодня и все. Завтра у нас по плану забой утки. Не знаю сколько штук. Много, конечно, бить не будем. Ну, может быть, штучки 4-5 максимум. Закапываются в солому. Да? Ну, на улице особо-то и не холодно. Но хочу побольше принести. Завтра еще, наверное, пару мешочков им принесу. Чтобы соломы у них было побольше.
Но вот это для меня, конечно, большая радость. Сейчас, получается, свинка подошла, укусила поилку и попила воды. Молодец. Короче, пьют. Наконец-то.